Как выбрать и смонтировать дымоход таким образом, чтобы это было красиво. Разные системы дымоходов имеют разную толщину. И для большинства современных печей и каминов дымоход монтируется таким образом. Стоит печка. Дальше идет разгон из неутепленной монотрубы, например, 150 диаметра. А дальше ставится переход на сэндвич и утепленная сэндвич-труба. И у разных систем дымоходов есть разная толщина утеплителя. То есть, допустим, у дымохода «Вулкан» это 150 на 250. То есть у нас сначала идет труба меньше, а потом такая здоровенная. У дымоходов «Шидель», например, меньше. Внутренняя труба 150, наружная 200. Это выглядит не так страшно. А для того, чтобы понять, какие дымоходы как выглядят, подписывайтесь на наш канал.